Эти новые видения тревожат меня. Одина вижу лишь я. Или в грезах о Свартальфахейме кроется что-то еще. Пожалуйста. Здравствуй! У тебя и... Новый ди... Тебе же... Что, блин? Да. Эти новые видения... Вижу лишь я. Или в грезах о Свартальфахейме кроется что-то еще. Пожалуй, стоит погреться у костра. И нужно быть осторожнее. Yeah.
Странно. Звучит как колыбельная. Куда она идет? Чего ты хочешь? И кто ты? Чего ты хочешь? И кто ты? Нужно выбираться отсюда. Заперли с той стороны. Что видишь, Сюнин? Thank you.
Буду осторожнее. Thank you.
Скажи, что... Ребенок на подходе. Есть тут повитуха, я тебя провожу. Обойдусь сама. Помоги мне подняться на тот холм, дальше я справлюсь. Что? На вершину холма? И ты хочешь справиться в одиночку? Да! Я заползу на этот холм, даже если умру на нем. Если понесу тебя на руках, наврежу ребенку. Лучше поедем на лошади. Ты не обязан мне помогать. Но спорить я точно не стану. Бросить в беде женщину на сносях было бы бесчестно. Почему тебе не помог отец ребенка? Потому что он божество. Мог, бог леса, пленил меня своей песней в праздник солнца. Ты и вправду легла с богом? Да, и что с того? Мария понесла Христа от касания бога. А бог Данов, говорят, спал с конем. Локи. И он был в облике кобылы. Тебя ведь не взял какой-нибудь бог-скакун, верно? Нет. За нами идут. Постой. Ах!
Нет, то был человек. Но я уверена, что это не простой смертный. Хоть я и не смогла увидеть его при свете дня. Дитя без отца. А, пусть растет здесь, подальше от города. Я ведь не замужем. Сколько будет сплетен. А, сплю с богами лесов, живу среди зверей. Почему бы уж тогда не стать ведьмой? А ты что думаешь? А больше для этого ничего не нужно? Мы почти пришли. Можешь оставить меня на ступени храма, если хочешь. А дальше я уж справлюсь. Если брошу тебя, ты истечешь кровью или пойдешь на корм волкам. Я помогу тебе родить, раз бог-любовник не придет. Мы добрались до храма. Как думаешь, твой божественный любовник сможет нас найти? Меня обрюхатил не бог, а обычный, скучающий смертный, как и я. Вряд ли он захочет растить наше дитя. Ясно. Значит, мы займемся ребенком. Дыши глубже и расслабься. Потерпи. Я сооружу палатку. Ты отлично справилась. Здоровая девочка. Хорошо кричит. Как воин. О, девочка. Я не знаю, как называть воинов. Может, дадим ей твое имя? Малышка Эйвор. Эрмина, я везде тебя искал. Бран сказал, что ты убежала, и я перепугался. О, это значит... Так вот твой бог-любовник. Что-то он хлипковат. Бог-любовник? Это похвала моим умениям или просто оскорбление? Иди, Мок. Наши семьи никогда не одобрят этот союз. Так что, если не хочешь опозориться, забудь меня. Это уж решать мне самому. Плевать на позор, если нам остается только жить в лесной хижине. Пусть будет так. Домик в лесу вполне подойдет ведьме с дочерью. Что ж, вот и Йорвик. Орден древних прячется в его переулках. Здесь живут мои друзья, Хьор и Юрвина.